Храп причины. Храп происходит, когда вы не можете свободно перемещаться по носу и горлу во время сна. Это заставляет окружающие ткани вибрировать, что создает знакомый звук храпа. Люди, которые храпят, часто имеют слишком много горла и носовой ткани или гибкую ткань, которая более подвержена вибрировать. Положение вашего языка также может стать препятствием для плавного дыхания. Поскольку люди храпят по разным причинам, важно понять причины, лежащие в основе вашего храпа. Как только вы поймете, почему вы храпите, вы можете найти правильное решение для более спокойного и глубокого сна, как для вас, так и для вашего партнера. Измените положение сна. Лежа на спине делает основание вашего языка, и мягкое небо обрушивается на заднюю стенку вашего горла, вызывая вибрационный звук во время спать. Спать на вашей стороне может помочь предотвратить это. Подушка для тела – полноразмерная подушка, которая поддерживает все ваше тело, обеспечивает легкое исправление. Это позволяет вам спать на вашей стороне и может иметь драматическое различие. Поднимите голову своей кровати. Легкий способ сделать это – разместить несколько плоских досок под ногами в верхнем конце кровати. Несколько коротких длин 2/8 или 2 на десятки под каждой ногой должны поднять кровать достаточно, чтобы сделать трюк. Худеть. Это поможет уменьшить количество ткани в горле, которое может вызвать ваш храп. Вы можете потерять вес, уменьшив общий потребление калорий, потребляя меньшие порции более здоровые продукты. Удостоверьтесь, что вы регулярно выполняете физические упражнения. Вы также можете рассмотреть врача или диетолога за помощью. Ограничить или избежать алкоголя. Алкоголь расслабляет большинство людей, и поскольку храп возникает, когда горло и язык расслаблены, алкоголь может добавить к проблеме из-за. Это может привести к чрезвычайному расслабленному состоянию. Это может сделать ваш храп еще хуже. Ограничьте потребление алкоголя или вообще избегайте его. Намного лучше ночной сон. Бросай курить. Курение раздражает ткань вашего рта, носа и горла, что может привести к отеку, препятствующему дыханию. Фактически, вероятность от храпа, увеличившегося с количеством сигарет, выкуриваемых в день. Добавьте конец вашей привычки храпа к списку причин, чтобы выпить свою привычку курить. Оставайтесь увлажнен. Пить воду, чтобы оставаться обезвоженной. Когда вы обезвожены, слизь в носу и горле становится липкой и может усиливать звук храпа. Хотя многие из этих советы помогут смазать ваши носовые проходы, если вы не пьете достаточно воды ежедневно, возможно, пришло время начать поднимать ваше потребление. Тем не менее, это не просто первичный дым, который может повлиять на ваш храп. Вдыхающий побочный дым может вызвать те же проблемы, особенно у детей младшего возраста. Для здоровья каждого лучше всего содержать дом, свободный от курения. Избегайте молочных продуктов. Питье молоко или наличие других молочных продуктов может сделать храп намного хуже, потому что он оставляет слой слизи в рот и горло. Это слизистая добавляет к блокировке дыхательных путей. Кроме того, старайтесь избегать большой еды перед сном. Когда ваш желудок полон, он может подтолкнуть вашу диафрагму и повлиять на ваше ритмичное дыхание. Выспаться. Переутомление на самом деле изменяет то, как ваше тело реагирует на сон, посылает вас в глубокое состояние сна, что приводит к чрезмерному расслаблению мышцы. Дышащие мышцы во рту и горле легче вибрировать, когда мы дышим, вызывая храп. Практикуя хорошую гигиену сна, придерживаясь установленного расписания сна и обеспечения того, что вы получаете правильное количество сна каждую ночь. Предотвратить лишение сна. Использовать назальные спреи. Если ваш нос переполнен или высушен,
Использование назальных спреев и полоскание может помочь оросить и пополнить очень необходимую влагу. Простой солевой раствор. Решение часто столь же эффективно, как лекарственные формулы. Вы также можете попробовать использовать пар, чтобы очистить свои пазухи. Возьмите горячий душ перед сном или наполните миску кипящей водой и положите полотенце поверх. Голова вдыхать пар. Для тяжелых случаев храпа и апноэ во сне вам может быть назначена машина ЧПАП, непрерывное положительное давление воздуха. Существует множество разные модели, с некоторыми вставленными в ноздри, в то время как другие имеют маску, покрывающую весь рот и нос. Эти устройства работают, помогая поддерживать давление в дыхательных путях, когда вы вдыхаете и выдыхаете, что препятствует его разрушению. Спасибо, что смотрели. Больше таких видео, пожалуйста, поделитесь и подписывайтесь.